Добрый день, дорогие друзья! Сегодня сдаем нашу уникальную печь. Долго мы над ней работали, почти полгода. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Заходим, и что же мы тут видим? На втором этаже вот так вот, видите, да? Вот такая вот изразцовая стена с нишей под шкаф на входе. А здесь вот такой интересный камин, тоже с изразцами. Обратите внимание на то, что под камином. Это вещи из каленого стекла. Дай вам Бог здоровья, заказывайте профессионалам. Всего вам доброго.